А uh, Я не скажу, что сегодня строительство у нас остановилось. Только по одной причине, что uh, сегодня вот то, что касается наших намерений, да, по строительству да, нашей птицефабрики, расширения действующих предприятия, то на сегодняшний день у нас мы производим заготовку строительных материалов. Мы сегодня готовимся к строительству временных дорог и сооружений. Основываясь на том, что мы на сегодняшний день и декларацию о начале подготовительного периода. Эта декларация выдана нам областной государственной администрацией. Это законный документ, который нам дает право на сегодня производить там работу. За этим документом, в соответствии с этим документом, мы имеем право производить земляные работы, производить затоку строительных материалов производить строительство дорог. Это подготовительный период строительства. Никакого леса никто нам не резал. На сегодняшний день, согласно разрешению, на стопе, чернозема, там, производится сранье чернозема по этой площадке. Вот он, этот дозвил на снятие чернозема. Государственная инспекция в сельском хозяйстве Черкасской области. Вот он этот дозвил, который дает нам право там работать. Никакого леса там нет. Леса на этой площадке никакого нет. Соответственно, мы понимаем, Там Віктор Степанович, заступник губернатора, сказав, що жодних дозволів на будівництво немає, а вже самої інспекції цієї також немає. Якої інспекції? Сільськогосподарська, на яку ви посилаєтесь на право зняття ґрунту. Ми отримали 5 мая 2015 року. От дозвіл. Це інспекція. Печать покажіть. Ось вот печать. Ну, это копия. Извините, Оригинал находится... Заступник главы администрации сказал, что ну, основная проблема, та, что вы нормально поспілкувались с людьми, потому что вы не враховываете думку команды. Значит, что касается, что касается этого вопроса, мы несколько раз мы несколько раз пытались пообщаться с общественностью. Собрать людей. Нам не позволили власти сделать это. И что касается в зале громадских слухов. Есть наше украинское законодательство, которое сегодня четко и ясно прописано. Если проводится какая-то деятельность в границах села, в границах села, это местный уровень. И поэтому мы должны пообщаться именно за громадой села. Мы строим за пределами Села. Вот эта первая площадка, где мы начали работы, она находится от этого места на расстоянии 10 километров. 10 километров. Это далеко за сел. Что касается нашего украинского законодательства, по каким-то намерениям строительства за границами села, это называется региональный уровень. Этими вопросами все вопросы, которые вот здесь в этой процедуре, должна заниматься рай госадминистрации. В свое время